Вот только с работы, с суток пришел и сразу же на голосование. Да. Люди должны действовать просто. Вот, если си, сидя дома, ничего не добьешься. Обязательно, обязательно надо своего голосовать. Своего же мэра выбираем. Да, Мы, мы же это миряне. Кто же за нас проголосует, если не мы? Кто? Кто другой? Или нам все равно, кто будет у власти, кто будет руководить, помогать, решать вопросы наши. Как у нас один раз получилось уже больше чем полгода назад. Мы обратились к человеку, 8 лет мучились, не могли решить вопрос, а тут обратились, 20 минут вопрос решен. А мы 8 лет мучились, а этот человек за 20 минут все решил. Э, ну, как сказать, я даже не знаю, как вам сказать вот так сразу. Ну, для того, чтобы просто больше было, было голосов за того человека, за которого я выбрала.